Приветствую. На ремонте iPhone 6 не работает разговорный динамик и микрофон во время звонка. В то же время по громкой связи работает динамик. Сейчас продемонстрирую. Звоним 112. Спасибо за ваш звонок. Время все наши операторы другие вызовы. Если не поможет замена микросхемы U0900, возможно придется перекатать модем. Ну там посмотрим. Микросхема U0900 вызвала у меня подозрение, потому что на ней есть следы флюса. Скорее всего, эту сторону пытались прогревать. Возможно, где-то нарушился контакт, либо последствия залития что-то отгнило. Посмотрим.
вставил плату в корпус. Теперь проверим. Плата, конечно, многострадальная. Была она уже во многих сервисах. К сожалению, не смогли помочь. Ну, вот у нее датчик залития красный. Очень много она пережила. Что ж, посмотрим, что у меня получилось. Сейчас сразу, чтобы было слышно, динамик. Все работает. Вот на этом все. Подписывайтесь на канал. Всем пока.